И это уже то, что называется топовая премиальная каминная топка. Дело в том, что угол — это самое распространенное место для установки камина. И именно такая форма позволяет вписать органично в любое пространство. Кроме того, у этой топки самые современные технологии и подачи воздуха, и регулировки, очистки стекла. Соответственно, лучше этой топки ни одна другая не будет работать, в первую очередь за счет инженерных решений. Потому что перед тем, как выпустить топку такого формата, производители много раз ее тестируют. И если мы рассматриваем в этом сегменте конкретно бренд Sparterm, то это явный лидер.